Автомобиль Ford Focus 3. Замена рейки была в 7500. Машина 2012 года, январь месяц. Сейчас пробег составляет 9140 километров. Пойдем в яму, подергаем за рулевую тягу и послушаем, как стучит новая рейка. Залазим в яму. Вот, сниму, у кого была машина куплена. Ford, Белгород. Вот он номер телефона. Машина белгородская. Залез я в яму. Подходим к левой стороне машины. И будем дергать за рулевую тягу ближе к пыльнику. То есть вот тут. И будем дергать вперед-назад и слушать стук. Вот такой вот стук есть, явный, металлический. Переходим к правой стороне и подергаем за правую. Начинаю дергать. Стука никакого нет. Как бы сильно я не пытался ее дернуть. Обратно. Переходим на эту сторону. Беремся также. И, о чудо, вот оно. Вот такая вот машина.